А можно ли обойтись без прораба во время ремонта квартиры? Можно, если вы готовы быть на объекте каждый день. Следить за закупками, подписывать акты, координировать все бригады, отвечать на вопросы. Можно, если вы готовы решать, кто виноват, когда что-то пошло не так. Прораб – это не дополнительная опция. Это человек, который ведет ваш ремонт. Без прораба вы рискуете не просто деньгами, но и нервами. Вы готовы рисковать?